Автомайдан наконец-то доехал до памятника Шевченко и присоединяется к нашему митингу. Чуть-чуть попозже на Шевченко поменяют рапор на новый. Как вы сами знаете, я думаю, что все, в основном, кто здесь собрался возле Тараса, прекрасно понимают формат подобных митингов, когда, в общем-то, стенд общем добровольческих батальонов харьков один и слова женщина. Немножко организован. Поэтому мы чуть-чуть организовываем и будем каждому, кто хочет выступить, предоставлять слово. Начинать мы думали по-другому, но это не важно. Предоставляется слово в голове товариства, ветеранев, тапулит яснев. Анатолию Здоровому! Шановні українці, сьогодні великий день нашої перемоги.